И именно в эту минуту, именно в это мгновение я передаю вот этот семейный очаг жениху и невесте. Возьмите обеими ручками, держите его. Я прошу к нашим молодоженам выйти их мам. Милые мамы, я прошу вас выйти и встать к своим детям. Аплодисменты нашим мамам. Милые мамы, я передаю вам свечи. Это ваш семейный очаг. Я попрошу наших пап, уважаемые папы, подойдите, пожалуйста, своим женам, к нашим мамам. Пожалуйста. Дорогие гости, я попрошу пап, чтобы у вас обязательно был огниво, зажигалочка, спичечка, очаг, чтобы зажечь. И сейчас, уважаемые гости, наши папы, без вас никуда, вы зачинщики именно всего живого. И сейчас я попрошу именно вас, зажгите очаг своей семьи. Дорогие мамы, у вас в руках находится ваш очаг, ваш огонь, ваш семейный очаг. Посмотрите, пожалуйста, на этот огонь и вспомните самое доброе и хорошее, что было в вашей семье, самое прекрасное. Все минуты радости, которые были в вашей семье вспомните, подумайте о самом-самом лучшем, о самом сохраненном. И сейчас передайте, передайте через свой огонь, передайте все доброе и хорошее своим детям, частичку своей любви, частичку своей души, частичку своего сердца, частичку вашей семьи. И пусть, и пусть огонь любви горит неугасимо, как свет в очах, как сердце человека, и чтобы вы могли большой огонь разжечь на малом огоньке, и хлеб большой суметь испечь на небольшой муке. От очага вся жизнь пошла из глубины времен. Источник света и тепла, пусть не погаснет он, друзья. Я прошу вас взять руки бокалы и поднять эти кубки за семейный очаг наших молодоженов. Ура! Ура! Поднимаем наши бокалы за семейный очаг жениха и невесты за семейный очаг наших детей. Давайте сейчас общую фотографию сделаем вот так вот шестером именно так вместе вместе вместе. Так, пожалуйста. Дорогие гости, сейчас жених и с невестой проследуют на свои законные места. Не тушите свечу, пусть она горит.